Вот они, виновники сегодняшнего торжества. А узнать их можно легко по голубым беретам и тельняшкам. Сильные, бесстрашные, отважные и храбрые 2 августа в Белгороднестровском парке Победы военнослужащие воздушно-десантных войск отметили 85-ю годовщину создания ВДВ. Александр служил в 79-й бригаде. Для него день ВДВ – это день встречи с надежными друзьями и боевыми товарищами. Да, Праздник для меня это обозначает, года, честно вам сказать, не как бы э, да. именно воинское вот начало, а именно дружественное товарищество. Потому что, честно вам сказать, э, ну, армия в наше время, ну по крайней мере, когда я служил, ну не сильно была боевая подготовка и все такое, но сам дух товарищества то есть именно то, что в любой момент спасает нашу страну как бы, как при военной угрозе это не умение там, как вам сказать, там, быть Рэмбо или еще что-то, а именно тот коллектив, та дружба, та поддержка, уверенность друг в друг в друге. Таких, как Александр, в этот день собралось немало. Дружеские рукопожатия, воспоминания о былых военных буднях, веселые армейские истории, а также неизменный юмор десантников. Леонид Цыколов, полковник ВДВ «Запаса», участник боевых действий на территории Афганистана, с гордостью рассказывает о своих боевых товарищах. В нашем городе большое количество Воинов-десантников больше 200 человек, которые принимали участие и, принимают, и в данный момент принимают участие в антитеррористической операции. Вы знаете, что воздушно-десантные войска это элита вооруженных сил. За короткий период времени, 85 лет, воздушно-десантные войска покрыли себя неувидаемой славой. Кстати, украинские десантники получили звание ВДВ только в 2012 году на базе воздушных десантных аэромобильных войск Вооруженных сил Украины. Хотя обозначение ВДВ, как особый статус, осталось еще со времен бывшего Советского Союза. Настроение праздника голубым беретом в этот день создавали участники военного патриотического клуба «Десантник». Клуб «Десантник» не мог остаться в стороне от этих событий. И в счет сегодняшнего праздника от нас, от юного поколения десантников, от курсантов клуба, мы подготовили небольшую программу, которая будет включать в себя выставку десантной техники, оборудования, снаряжения и показательное выступление клуба курсантов клуба «Десантник». После выступления молодых курсантов десантники проследовали к мемориалу славы, где возложили цветы у памятника ветеранов Второй мировой войны, а также воинам-интернационалистам. Татьяна Карпенко, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ.